И снова всем привет, друзья! Сегодня все так же 17 декабря. Все-таки получилось у меня выехать порыбачить в заветном месте, куда давно хотел зимой попасть. Вот такое вот место, здесь много коряжника. Уже поймал несколько живцов на удочку. Там у меня 3 пескарика, 1 ёршик и 2 голавчика. Вот. Сейчас думаю, еще что будет ловиться. Буду ставить на жерлицу уже. Несколько жерлиц поставлю. Ну а то, что вот сейчас успел поймать за это время, как только пришел, это все пойдет на наживку, на налима, на нарезку. Рыбачу где-то я примерно минут 40. Вот, сначала не снимал, думал, ничего не поймаю, потом бегал. На самой яме сзади меня сидел. Там вообще не клевало. И вот на выход из ямы пошел, где уже течение начинается. Мормышку сносит. И вот на течении берет. Рыбка стоит. Думаю, часов до 5 половлю живца, а с 5 начну уже на стуколку пробовать. Пойду ближе к корягам на мелководье. Главное, чтобы не провалиться, потому что возле коряг могут быть промоины. Ничего себе! На другой удочке так дернуло. На одной удочке поставил червя, вот на которую все, что есть у меня, все это поймал на червя, а на второй стоит опарыш. Вот сейчас первая поклевка была на опарыша. Резко так дернуло что-то, но чуть не зацепилось. Время уже почти 4:30. Уже больше получаса, наверное, как перестал клевать пескарь. Готовлюсь уже на стуколку пробовать. Вот такая вот моя удила, стучалка. Простая палка, в нее шурупов вернул. Из проволоки на конце сделал кольцо. Вот. Скидывать просто и удлинять шнур. Вот такую стуколку в магазине купил. Вот. Ни разу не пробовал на нее. Интересовался у наших местных рыбаков, будет ли клевать на нее. Говорят, что ловит. Вот. Перспективные места я приметил. Тут на ямке я на самой уже насверлил. Тут ямка где-то примерно 1,80 м максимум на самой яме. И дальше туда в коряге там мелководье. И вот здесь, где я сижу, прям дерево поваленное. Тут омуток такой крутящий. Не знаю, я подойду к нему или нет. Буду сверлить, потихоньку к нему пробираться, посмотреть по толщине льда. Начну, наверное, оттуда и потом пойду на мелководье. В принципе, снасть для налима понтовая никакая не нужна.
Налим рыба неприхотливая. Снасть должна быть твердая, чтобы удил не сломалась, поэтому на палку я и все и сделал. Вот. Насаживать надо нарезку рыбью и все, и стучать по дну. Наверное, начну уже пробовать сейчас, пока удочки пускай стоят. А я начну простукивать уже. Надо лунки готовить, набуриваться. Сейчас. Кто первый крупный попадется, из бутылки того и нарежу. Наживил первого ёршика, потому что ёрш вроде как самая любимая рыба для налима. Все, начинаем стукать. 4 лунки подряд просверлил. Тут интересно прям, вот если ближе к камере брать на метр, там уже я вкопался в песок. Тут получается свал. Там нора, оказывается. Успею заснять, нет? Но я не успею. А он прям, нора у него черная. Он забежал обратно. А я думал, кто там такую дорожку натоптал. Оказывается, бобер вылазит на берег. Плетенка-то закручивается. Ну, в общем, друзья, время уже 9 часов, без 5-9. Стучал, уходила на мелководье. Набурил лунок много, но даже не тычка. Налимятники говорят, если он не берет, то долго сидеть и не стоит. Вот. Стояли 3 жерлицы, я их опустил на дно, когда уже начало темнеть. На жерлиц тоже ничто не взяло. Буду собираться, удочку уже смотал. Осталось собрать жерлицы и домой. В общем, сегодня мне не повезло, может повезет в следующий раз. Всем пока, увидимся на рыбалке.
Ну вот опять сюрприз под конец рыбалки. Сейчас пошел снимать последнюю жерлицу, а там сидит голавль. Вот такой. Неожиданно вообще. И флажок не поднялся, ничего. Он его проглотил и сидит с ним. Вот. Ну, голавль не нужен мне. Пусть плывет. Вот так вот.